Всех приветствую на своем канале. В сегодняшнем выпуске разберем две проблемы. Первая. Спереди с левой стороны нужно заменить верхний рычаг, так как я недавно угодил в небольшую яму, и вот видно, что гнутый рычаг по расположению с правой стороны сайлентблока в нем и в целом по геометрии. И вторая. Это вот такой веселый звук, который у меня появился через день после того, как я помыл машину. Что, не будем терять времени и поехали в гараж разбираться. Для начала сполоснем переднюю подвеску, чтобы удобнее и чище было работать. Так, ну сейчас покажу промежуточные результаты. Снял колесо. Вот, стойка лежит, стойка снята. Сейчас скидываю рычаг. Что мы имеем? В общем, вот старый рычаг я снял. Сейчас будем сравнивать с новым. Для понимания, это новый рычаг, это старый. Вот, если здесь совпадают стороны, то тут, вот видите, какая разница. Грубо говоря, на сантиметр этот рычаг согнут. Так, собрал подвеску, новый рычаг, стойку вернул на место, поставил колесо. Вот так это все выглядит. Сейчас опускаю машину. Ну, в общем, все, машину опустил, все четко. Сейчас надо будет развернуться, задом заехать, чтобы удобно было посмотреть. Вроде бы скрип доносится с правой стороны. Слушайте, ну по поводу второй проблемы, все здесь посмотрел, пощупал, проверил, не знаю, ничего не скрипит. Сейчас вот перед тем, как в гараж ехать, на мойке ополоснул подвеску. Пока с мойки до гаража доехал, ничего не скрипело. Даже не знаю, куда тут смотреть. В целом все в нормальном состоянии, ничего такого. В общем-то, вот такое получилось у меня видео. Спасибо, ребят, большое, что досмотрели до этого момента. Оставайтесь, подписывайтесь. Дальше будем разбирать различные проблемы, с чем я буду сталкиваться на пути своего восстановления этого автомобиля. Будет интересно. Сейчас я поеду домой отмываться, чиститься. До новых встреч!